Всем привет, друзья, с вами ProMaster. Сегодня покажу, как построить суперреалистичную декорацию в Майнкрафте в виде костра. Она сможет с легкостью украсить вашу базу. Если что, это вторая версия костра. Потому что один раз я уже показывал, как построить костер, и вам это очень сильно понравилось. Это была первая версия. Сегодня я вам покажу вторую версию. Надеюсь, вам понравится это видео. И да, напишите в комментариях, чтобы вы еще хотели интересного, чтобы я для вас построил. Ну а мы приступаем. Так, декорация простенькая, но применений для нее очень много. Для начала мы убираем 2 на 2 блока. Так, теперь убираем еще 2 на 2 блока. И давайте уберем еще один блок вот здесь. Так, отлично. Теперь нам понадобится любой полублок, главное, чтобы он не горел. Давайте возьмем каменную плиту. Так, теперь ставим ее вот сюда. Окей, теперь вот в тот угол мы давайте поставим абсолютно любую кровать. Я возьму красную и поставим ее вот сюда. Теперь нам потребуется сейчас взять ведро воды и ведро лавы. Ребят, простите, я кровать неправильно поставила. Кровать надо вот сюда поставить. Да, вот сюда. Теперь берем лаву и ставим вот сюда, а воду вот сюда. Это все нужно для того, чтобы у нас ничего не сгорело. Скоро вы все поймете. Так, теперь мы формируем вот здесь платформу. Давайте возьмем булыжник. Так, теперь делаем платформу 2 на 2 блока. Вот так должно это выглядеть. Так, это теперь мы можем отсюда убрать. Нам потребуется... Редстоун блок. Но вы вообще можете кнопкой или рычагом. Но удобнее редстоуном блоком. Так. И теперь ставим это вот таким вот образом. Так. Вот так мы это и поставили. Надеюсь, все понятно. Так, это убираем, чтобы вы видели. Так, теперь давайте возьмем, булыжную ограду. Ну, любую ограду, я возьму булыжную. Булыжную ограду ставим вот таким вот образом. 1, 2, 3. Так, теперь нам понадобится взять стойку для брони. Нам понадобится взять верстак. Так, еще куртку несколько. Ну и черный, нет, серый краситель. Так, ставим верстак и красим наши кожаные куртки. Так, первая есть, вторая есть, третья есть. Так, отлично. Первый вариант стойки для брони поставим вот так. Сразу же повесим на нее куртку. Так, и теперь нам понадобится взять поршень. Только одна куртка. Так, сперва задвигаем его вот так. Убираем поршень. Убираем теперь булыжную ограду. И задвигаем его теперь в этот угол. Так, и убираем поршень. И сваливаем это дело вниз. Так, ну теперь вот что у нас получается. Видите, он сразу же загорает и сразу же тухнет. Также придумал ее не я, но она очень прикольная. Двигаемся дальше, восстанавливаем здесь платформу. Так, ставим сюда ограждение и ставим следующую стойку для брони. Только давайте ее немножко повернем. Вот так. Так, опять же надеваем на нее куртку и ставим поршень. Вот так. Убираем поршень, убираем эту ограду и ставим вот сюда поршень. И убираем этот поршень и ломаем вот эту, чтобы он упал. Вот так у нас получается. Теперь делаем то же самое, но в некоторых направлениях. Ну, вы поняли. Так, ну еще одна последняя сторона. Поставим его вот так. Одеваем курточку. Ставим поршень.
Убираем. Убираем это, ставим поршень. Ой. Ставим поршень и убираем это. Скидываем. Ну и вот что у нас получилось. Это все мы можем убрать. Вот такое у нас получается. Так, теперь берем блок земли и делаем платформу. 2 на 2 блока. Это убираем. Ставим еще одну платформу. Так, и ставим наши поршни. Так, это тоже, это теперь убираем. Ставим наши редстоун блоки. Так. И вот так. Вот что у нас высвечивается. Делаем еще одну такую процедуру. Так, это убираем. Добавляем сюда любой блок. Я добавлю стекло. Добавляем. И добавляем редстоун блоки. Ну и вот что у нас получилось. Так, сделаем ночь. Так, ну вот мы сделали ночь. Вот что у нас получилось. Давайте сделаем маленький такой декор. Так, давайте возьмем блоки подзола и сделаем немножко такой, ну, декор. Вот что у меня получилось. Вот такой декор я сделал. И мне нравится. Понравилось видео, ставь лайк, подписывайтесь на канал. Разошли это видео всем своим друзьям. На самом деле я Промес. Всем удачи и всем пока. Thank you.